мимо кассы не пройдет. Вся выручка с продажи товара с 1 июля 2021 года должна быть зафиксирована контрольно-кассовой техникой. Налоговики совместно с сотрудниками администрации выявляют нарушителей и проводят профилактическую беседу, уведомляя о мерах административного наказания за ведение теневого бизнеса. Предупреждение я диос, который касса аппарата я так и ИП батиш, налоговый учете батиш. А я предупреждение дал газ, а срок от газа, а срок до 11 до 21 числа. Очевидно, что не все предприниматели следуют букве 54-го федерального закона, в котором прописано: контрольно-кассовая техника нужна практически всем организациям и ИП, которые реализуют товары, работы и услуги. Налоговики совместно с сотрудниками администрации выписывают предписания нарушителям, проводят профилактическую беседу, уведомляя о мерах административного наказания за ведение теневого бизнеса. Бац, дня 3-4 попросили меня. Зягай в Москве на лечение. Уж на месте документы завтра. Я вообще понятия хочу. Куда то еще жить? Она в Москве на лечение уехала. Касс, соответственно, убийство. А предписание протокол дал домен. Хорошо, я все. На учет стадии, срок еще 7 дней. Хорошо. Этот рейд включает в себя и выявление нарушителей, осуществляющих предпринимательскую деятельность без госрегистрации, а также проверку на предмет заключения трудовых договоров. Устными предупреждениями не обходятся, с ними далее разбираться будет прокуратура. Нарушения фиксируются периодически, где фиксируются, мы выезжаем, проверяем, где не установлен, либо не применяет контрольную кассовую технику. По статье 14.5 по часть 2 проводятся штрафные санкции. Рейды по Назрани, конечно, дают плоды, делятся сотрудники мэрии. Благодаря легализации трудовых отношений налоговые поступления в бюджет растут. В этом году это уже 3-й выезд. Прошлый год мы закрыли, проводили мероприятия. В общей сложности около 50 выездов было. Выявлено было 625 трудоустроенных физлиц, которых мы легализовали 225 человек. Также были выявлены около 420 человек, осуществляющих предпринимательскую деятельность без государственной регистрации. Рейды могут включать комплексные проверки не только на наличие теневого дохода и неоформленных работников, но и обнаружение незаконных зарплатных схем. Адам Мережков, Акрамат Дасхоев, Магаз 24.